of a small cafe. Нахожусь на самой западной вершине горы Сулейман-Тоу, потому что здесь несколько вершин, порядка, по-моему, 5, если не ошибаюсь. Ну, город тоже, как всегда, в дымке, так же, как и Бишкек, в смоге. К сожалению, не видно Кичи-Калайского хребта, да и всей Ферганской долины. Сколько раз я здесь не был, всегда вот такой смог. Ну, хоть как-то. Сейчас зима, и в принципе причина смога понятна. There's a lady he knows who often comes by. She's heavily into the blues. She requests the same song every night. Says it reminds her of someone she knew. A trace of her perfume floats across the room. Once they were close, Западная вершина Сулейман-Тоу. but now all that he feels is a physical thing. They grow slowly apart, and the guitar don't lie. No, no. Some nights it gets old and makes him aware the time is slipping. Вот как Алексей говорит, пещера называется Сасы-Кункур. Вот она, собственно говоря, вот она, собственной персоной, представляет из себя большой грот. Вот, а вот это справа здесь карьер, в котором добывает известняк. Вот он. Так вот такие вот глыбы вот лежат. Небесные лошади Давани. And you learn to survive with your back to the wall. It's a crazy old life, and the guitar don't lie. No, no. Река Араван перед самым устьем каньона Данги.
Легендарная пещера Ферцмана. Здесь добывали первый советский радий для первой атомной бомбы. Это вот бездонная шахта, которая выводит, вертикальная шахта, которая выводит к дренажной штольне, внизу, где вытекает теплая вода. Металлическая, почти истлевшая, когда-то использовалась. Вертикальный колодец с поверхности. Это так называемый вход в баритовую пещеру, там светится. Он же выход. Бауба-Шата. Массив. Над Арсламбовом, так сказать. Ну, само собой, без дымки не обходится. Слева Джалабад. Вот видно, тянет все это.